Небо над Пеленорскими полями, привыкшее к тени Мордора и крикам Назгулов, в этот день разорвалось от звука, которого Средиземье не слышало с момента сотворения мира. Оглушительный рев ионизационных двигателей, смешанный со скрежетом горящего металла, возвестил о прибытии гостей из далекой галактики. Республиканский звездный разрушитель класса «Винатор», именуемый «Решительный», вышел из гиперпространственного прыжка прямо в атмосферу. Его обшивка пылала, а навигационные системы выли, сообщая о критическом сбое, и эта стальная гора размером с город, затмевая солнце, рухнула на ничейную землю между руинами Осгилиата и стенами Минастирита. Ударная волна сбила с ног защитников Белого города и орков Мордора, прервав их вечную перестрелку, а когда пыль осела, перед изумленными армиями предстала картина, не укладывающаяся в их понимание. Гигантский серый клин, возвышающийся над ландшафтом, из чрева которого начали вылетать канонерки LAAT, похожие на хищных насекомых. Генерал Энакин Скайуокер, выбивший аварийный люк своего истребителя, первым ступил на траву этого странного мира. Его механическая рука сжималась в кулак, а в глазах горел тот самый огонь, который пугал даже Совет джедаев. Рядом с ним приземлился Оби-Ван Кеноби, отряхивая робу, и Асока Тано, чьи мантралы уже улавливали возмущение в силе, столь густые и темные, что они ощущались физически. «Это не внешнее кольцо, Энакин», — заметил Оби-Ван, оглядывая средневековые стены и армии, вооруженные мечами и копьями. «Уровень технологий примитивный, но я чувствую присутствие». Энакин не стал философствовать. Он активировал свой световой меч, и синий клинок с гудением разрезал воздух. «Рекс!» — крикнул он в комлинг. «Организовать периметр! Любой, кто нападет, враг! Огонь на поражение! Но берегите патроны! Мы не знаем, когда прибудет снабжение!» В этот момент фармер, наблюдавший за пришельцами из руин Осгилиата, принял роковое решение. Видя людей в белой броне, выходящих из стального чрева, он решил, что это новое колдовство Саурона – белые урукхаи в железной коже, и приказал следопытам атаковать. Град стрел обрушился на позицию джедаев, но то, что произошло дальше, повергло гондорцев в шок. Воины с лазерными мечами двигались быстрее мысли, отбивая стрелы обратно в стрелков, а солдаты в белом, клоны 501-го легиона, не падали, так как примитивные наконечники отскакивали от пластоидной брони. «Прекратить огонь!» — крикнул Оби-Ван, используя силу, чтобы усилить свой голос. «Мы не враги вам!» Но его слова потонули в реве рога. С другой стороны реки Андуин-орки Мордора, почуяв новую добычу и видя замешательство людей, бросились в атаку, ведомые боевыми троллями. Капитан Рекс, оценив ситуацию за доли секунды, переключил визор в боевой режим. «Генерал, с востока движется волна враждебных организмов. Выглядит уродливо. Приказы?» «Уничтожить», — холодно бросил Энакин. Клоны открыли огонь из бластерных винтовок DC-15A. Для орков это стало бойней. Синие плазменные болты прожигали щиты, доспехи и плоть насквозь, не оставляя шансов на выживание. Тролли, которые обычно требовали усилий целого отряда копейщиков, падали замертво от нескольких точных выстрелов в голову. Их толстые шкуры не спасали от энергии, способной плавить дюрастил. Поле боя превратилось в световое шоу, где трассеры бластеров смешивались с криками ужаса орков, которые никогда не видели оружия, убивающего громом и молнией без магии. Однако Мордор не собирался сдаваться так просто. Воздух стал холодным, и над полем битвы раздался пронзительный визг, от которого у клонов, даже прошедших ад Джианозиса, кровь застыла в жилах. Назгулы. 9 всадников на крылатых тварях спикировали на позиции республиканцев, распространяя ауру иррационального страха. «Психическая атака!» — крикнула Асока, чувствуя, как холод проникает в разум. Один из назгулов, король-чародей, направил свою виверну прямо на Энакина, занося моргульский клинок. Скайуокер не дрогнул. Он использовал силу, чтобы совершить гигантский прыжок навстречу твари. В воздухе столкнулись два мира – синяя плазма джедайского меча и проклятая сталь Ангмара. Меч Назгула, закаленный в черной магии, выдержал удар светового клинка, но физическая сила Энакина, усиленная гневом и механикой, была чудовищной. Скайуокер отрубил голову виверни в полете, и король-чародей рухнул на землю, потеряв транспорт. Призрак поднялся, возвышаясь над джедаем, и прошипел: «Глупец! Ни один муж не может убить меня». Энакин, чье высокомерие превосходило любую магию Средиземья, лишь усмехнулся. «Я не просто муж,
Я избранный». Он нанес серию ударов такой скорости, что Назгул едва успевал парировать. Его черный плащ дымился от близости плазмы. В это время Оби-Ван и Асока прикрывали клонов от остальных призраков. Кеноби, сосредоточенный и спокойный, использовал толчок силы, чтобы сбить Назгулов с неба, ломая крылья их зверей, как сухие ветки. «Их магия похожа на силу, но она грязная», прокомментировал Оби-Ван, отражая удар призрачного клинка. «Она питается страхом. Клоны не поддаваться панике. Это просто дроиды из мяса и костей, только страшные». Рекс, видя, что обычные выстрелы проходят сквозь призрачные тела Назгулов, не причиняя вреда, переключил бластер на максимальную мощность. «Сосредоточить огонь на маунтах! Пехота! Гранаты!» Термальные детонаторы полетели в ряды наступающих орков, создавая взрывы, которые разрывали землю и превращали целые отряды в пыль. Технологическое превосходство республики было абсолютным. Шагоходы AT-RT, выбежавшие из ангара крейсера, топтали урукхаев, а снайперы клонов снимали командиров орков с расстояния в километр. Саурон, наблюдавший за этим через палантир, впервые за тысячи лет испытал замешательство. Его армии уничтожались не великими героями Запада, а безликими солдатами, чье оружие плевалось светом. Но Энакин Скайуокер, стоя над поверженным, но не убитым, так как дух ускользнул королем-чародеем, посмотрел в сторону Минас Тирита. Он видел страх в глазах людей на стенах. «Оби-Ван», — сказал он, деактивируя меч, — «мы захватили плацдарм. Местные жители враждебны или напуганы, но тот, кто управляет этими тварями, — он указал мечом на Барад-дûр, пылающий вдали, — он силен в темной стороне. Мы должны нанести визит их лидеру. Если мы хотим вернуться домой, нам нужно захватить контроль над этой планетой». Республика не пришла просить союза. Республика пришла установить демократию, даже если для этого придется перебить всех орков и заставить королей людей преклонить колено перед мощью великой армии. Война клонов пришла в Средиземье, и баланс силы навсегда изменился. Укрепив позиции на Пеленоре и превратив руины Асгилета в передовую базу огневой поддержки, 501-й легион под командованием капитана Рекса установил жесткий военный контроль над сектором, и теперь над древним Андуином, где веками звучали лишь песни эльфов и крики орков, гудели репульсоры шагоходов ATTE, патрулирующих берега. Гэндальф Белый, въехавший в захваченный пришельцами лагерь на Светозаре, чувствовал себя песчинкой перед лицом этой стальной мощи, ибо он ощущал в этих людях не зло, но пугающую пустоту. Они были копиями одного человека, лишенными судьбы в песнях Арды, но обладающими волей, способной гнуть сталь. Встретившись с Оби-Ваном Кеноби у трапа канонерки, маг опирался на посох, глядя на лазерный меч на поясе джедая с подозрением и любопытством. «Вы принесли в этот мир войну иного порядка», – произнес Митрандер, его голос был тяжелым. «Ваше оружие убивает без разбора, а ваши сердца закрыты щитами. Кто вы, слуги Валар или демоны из пустоты?» Кеноби, поклонившись дипломатической вежливостью, ответил: «Мы хранители мира из Галактической Республики. Мы не ищем завоеваний, но мы уничтожим любую угрозу, исходящую от темной стороны». В этот момент вмешался Энакин Скайуокер, чье терпение истончалось с каждой минутой пребывания на этой отсталой планете. «Хватит любезностей, Оби-Ван. Местный правитель в крепости на горе отказывается сотрудничать. Он считает нас угрозой. Я собираюсь объяснить ему, что у него нет выбора». В тронном зале Минас Тирита наместник Денетер сидел, сжимая жезл. Его лицо было искажено гневом и безумием, усугубленным видениями из палантира, где он видел лишь стальные легионы, топчущие его город. Когда двери распахнулись не от рук стражи, а от невидимого удара силы, и в зал вошел Энакин в сопровождении двух клонов-пехотинцев, Денетер вскочил. «Ты не войдешь сюда, наемник! Гондор не склонится перед бездушными куклами!» – закричал он. Скайуокер лишь повел рукой, и стража цитадели, попытавшаяся преградить ему путь, была отброшена к стенам мягким, но непреодолимым толчком. «Твоя гордость неуместна, наместник», – голос Энакина звучал металлом. «Мои люди защитили твой город за 1 час, сделав то, что ты не мог сделать годами. Теперь этот сектор находится под юрисдикцией Великой Армии Республики. Ты передашь нам командование гарнизоном и карты Мордора». Денетер рассмеялся, безумным смехом обреченного. «Мордор? Ты глупец! Ты думаешь, твое оружие испугает того, кто видит все?
Он сокрушит ваш разум!» Наместник попытался выхватить кинжал, чтобы напасть на джедая, но Энакин, даже не активируя меч, использовал силу. Денетер взмыл в воздух, хватаясь за горло. «Энакин, нет!» Оби-Ван вбежал в зал, но Скайуокер держал наместника в воздухе еще секунду, показывая всем, кто здесь настоящая власть, прежде чем бросить его обратно на трон. «Он безумен, Оби-Ван. Он не лидер. Республика вводит временное управление». Пока в столице Гондора происходил политический переворот, разведывательный отряд клонов на спидербайках Барк, прочесывающий Итилиен, наткнулся на странную группу – 2 маленьких существ и истощенное существо, ползущее по земле. Фродо и Сэм, увидев летающие машины и людей в белой броне, попытались спрятаться, но тепловизоры клонов не оставили им шансов. ICH доставили на базу в Озгилет как неопознанных гражданских с артефактом высокого риска. Асока Тано, почувствовав исходящий от Фродо холод, немедленно вызвала Энакина и Оби-Вана. Когда джедаи вошли в палатку допроса, Фродо сжался в углу, прижимая руку к груди. «Оно зовет их», – прошептал Хоббит. Энакин подошел ближе. Он чувствовал это. Пульсацию. Голод. Кольцо всевластия на шее Хоббита пело песню, которую Скайуокер слышал всю свою жизнь. Песню о власти, о силе, способной спасти любимых от смерти. «Покажи мне», – приказал Энакин, протягивая механическую руку. Фродо, не в силах сопротивляться воле джедая, достал кольцо. Золотой ободок блеснул. Оби-Ван нахмурился. «Энакин, не трогай его. Это ситский артефакт. Я чувствую в нем злобу древнего лорда». Но Энакин слышал другое. Он слышал обещание. «Возьми меня, и ты сможешь предотвратить смерть Падме. Ты сможешь навести порядок в галактике. Саурон – ничтожество. Ты – избранный». Скайуокер замер. Его глаза на мгновение пожелтели, отражая внутреннюю борьбу. «Мы конфискуем это», – сказал он, с трудом отводя взгляд. «Оно должно быть изучено или уничтожено». Гэндальф, ворвавшийся в палатку, ударил посохом о землю. «Не смей! Ты не понимаешь, с чем играешь, джедай! Это кольцо нельзя использовать! Оно поработит тебя!» «Я не боюсь темноты, старик», – огрызнулся Энакин, но Оби-Ван положил руку ему на плечо. «Маг прав. Риск слишком велик. Мы отправим его на решительный и поместим в стазис-поле. А пока мы уничтожим его хозяина». Саурон в Барад-дûре осознал, что его время истекает. Кольцо было близко, но оно было в руках тех, кого он не мог контролировать. Пришельцы не поддавались страху. Их разум был структурирован и защищен ментальными блоками. Понимая, что грубая сила орков бесполезна против плазменного оружия, темный властелин решил использовать хитрость. Он активировал Ародруин, создавая завесу из пепла и дыма, которая блокировала сенсоры корабля и делала авиаподдержку невозможной, а затем направил все свои силы, сотни тысяч орков, вастаков, харадрим с мумакилами, в единый кулак для удара по Озгилиату. Но он не учел одного. Клоны были рождены для войны. Капитан Рекс, получив данные о наступлении, лишь усмехнулся под шлемом. «Генерал, противник концентрирует силы в квадранте 4. Они идут плотным строем. Идеальная мишень». Энакин, стоя на мостике крейсера, который завис низко над землей, отдал приказ развернуть тяжелую артиллерию, подготовить танки TX-130. И Оби-Ван, давай покажем им, что такое агрессивные переговоры. Битва за Средиземье перешла в новую фазу. Это была не осада, это была мясорубка. Артиллерийские установки АВ-7 начали обстрел Мордора через реку, превращая фаланги орков в пыль еще до того, как они успевали увидеть врага. Джедаи вели клонов в бой, и световые мечи гудели, прорубая просеки в рядах врага. Но Саурон готовил свой ответ. Из ворот Черного замка вышли не просто тролли, а древние ужасы, поднятые некромантией. И в небе снова появились назгулы, на этот раз усиленные темной магией, которая начала разъедать броню клонов как кислота. Война технологий и магии достигла апогея, и в центре этого хаоса Энакин Скайуокер все чаще поглядывал на контейнер со стазис-полем, где висело кольцо, шепчущее ему, что только с его помощью он сможет закончить эту войну одним ударом. Битва у Черных Врат превратилась в хаос, когда магия Саурона начала искажать саму реальность, заставляя высокотехнологичное оружие Республики давать сбои. Бластеры перегревались в руках клонов, навигационные системы шагоходов сходили с ума, показывая фантомные цели, а двигатели Винатора, зависшего над Марананом, захлебывались вулканическим пеплом, который, казалось, обладал собственной злой волей.
Орки, видя, что громовые палки пришельцев замолкают, воспряли духом и волной хлынули на позиции 501-го легиона, и бой перешел в жестокую рукопашную, где виброклинки клонов скрестились с грубыми ятаганами Мордора. Капитан Рекс, стоя на куче трупов уруков, отстреливался из последних сил, пока его броня покрывалась вмятинами от ударов булав, а Асока Тано 2 световыми мечами создавала вихрь смерти, защищая отступающих солдат. В этот момент Энакин Скайуокер, находившийся на мостике крейсера, принял решение, которое навсегда изменило его судьбу. Он смотрел на карту битвы, где красные огни потерь мигали с пугающей частотой, и слышал шепот кольца, которое пульсировало в стазис-камере рядом с ним. «Они умирают из-за твоей нерешительности», — шептал голос, похожий на голос Палпатина и Падмы одновременно. «У тебя есть сила остановить это. Просто возьми меня». Энакин, чье сердце разрывалось от страха потерять своих людей и свою тайную жену, отключил силовое поле. Он не надел кольцо, но сжал его в кулаке механической руки, и в тот же миг его глаза вспыхнули желтым огнем ситхов. Мощь Майя, усиленная великой силой, хлынула через него, как цунами. «Рекс, отвести войска!» – скомандовал он в Комлин голосом, от которого даже у бывалого клона по спине пробежал холод. «Я закончу это сам». Скайуокер вышел из шлюза крейсера не на истребителе, а просто шагнув в пустоту, используя силу для левитации, чего он никогда не делал раньше с такой легкостью. Он спустился на поле боя подобно темному ангелу, и аура, исходящая от него, заставила замереть и клонов, и орков. Саурон, почувствовав, что кольцо покинуло свою клетку и теперь находится в руках существа с потенциалом, превосходящим любого эльфийского владыку, направил всю свою волю на Энакина, пытаясь сломить его разум. Но Скайуокер не защищался, он атаковал. Он поднял руку, и сотни тысяч тонн скальной породы с отрогов Эрет-Литуи взмыли в воздух и обрушились на армию Мордора, похоронив под собой легионы врага за секунды. Это была не битва, это была казнь. Энакин шел к Барад-дуру, и перед ним расступалось пламя. Назгулы, попытавшиеся атаковать его, были раздавлены в воздухе одним сжатием его кулака. Их призрачные формы развеялись, не в силах противостоять давлению силы, лизеленной единым кольцом. Оби-Ван Кеноби и Гэндальф, пробивавшиеся к Энакину на спидербайках, с ужасом наблюдали за этой трансформацией. «Он падает во тьму!» – крикнул Оби-Ван, чувствуя, как возмущение в силе становится невыносимым. «Кольцо использует его гнев. Или он использует кольцо», – мрачно ответил Гэндальф. «Мы должны остановить его, прежде чем он станет новым темным властелином, по сравнению с которым Саурон покажется ребенком». Энакин ворвался в Барад-дур, вырвав огромные ворота с петлями. Он прошел через лабиринты башни, убивая любую тварь, вставшую на пути, не мечом, а чистой волей, пока не достиг тронного зала. Там его ждал Саурон, воплотившийся в физическую форму, гигант в черных латах с пылающей булавой. «Ты принес мне мой дар, джедай», – прогрохотал Саурон, протягивая руку. «Отдай его, и я дам тебе место у своего трона. Мы будем править вечно». Энакин усмехнулся, и эта усмешка была страшнее любого оскала орка. «Ты не понял», – сказал Скайуокер, активируя свой меч, который теперь гудел не синим, а зловещим фиолетовым оттенком из-за давления на кристалл. «Я не пришел служить. Я пришел принести мир. Мой мир». Саурон ударил булавой, и башня содрогнулась, но Энакин заблокировал удар одной рукой, используя силу. Началась дуэль титанов. Мастерство лучшего фехтовальщика Ордена против древней мощи Майя. Световой меч оставлял глубокие разрезы на броне Саурона, а магия Властелина колец разбивалась о ментальные щиты Энакина. В какой-то момент Скайуокер, используя кольцо как проводник, применил удушение силы. Саурон захрипел, схватившись за горло, его бессмертная сущность сжималась в тисках галактического гнева. Энакин поднял Саурона в воздух и швырнул его сквозь стену башни прямо в сторону Ародруина. «Закончим это там, где все началось», – прорычал джедай, прыгая следом. У жерла Роковой горы, где воздух был раскален до предела, разыгрался финал драмы. Саурон, ослабленный и униженный, пытался ползти к краю, но Энакин стоял над ним, держа кольцо в одной руке и меч в другой. «Убей его», – шептало кольцо. «Надень меня. Стань императором». Энакин колебался. Он видел видение. Галактика под его пятой, Падме жива, Орден джедаев перестроен,
Это было так заманчиво. В этот момент на площадку выбежали Оби-Ван и Гэндальф. «Энакин, брось его!» – закричал Кеноби. «Не делай этого! Это путь в никуда!» Скайуокер обернулся. Его глаза были полны слез и ярости. «Ты не понимаешь, Оби-Ван. Я могу спасти всех. Я могу остановить войну. Только став тем, с кем мы поклялись бороться», – ответил учитель. Энакин посмотрел на кольцо, потом на Саурона, который пытался встать. В разуме джедая всплыли слова Йоды о страхе и потере. Он понял, что кольцо – это те же оковы, что и рабство на Татуине, только золотые. С криком полным боли Энакин не надел кольцо, а использовал телекинез, чтобы вбить его в грудь Саурона, прямо в его черное сердце. «Ты хотел его? Забирай!» – крикнул он. А затем Скайуокер нанес удар двумя руками, вонзая световой меч в кольцо и в Саурона одновременно. Плазма и магия столкнулись, вызвав цепную реакцию. Кольцо не просто расплавилось. Оно взорвалось чистой энергией, уничтожая физическую оболочку Саурона и разрывая его дух на атомы. Взрыв выбросил Энакина, Оби-Вана и Гэндальфа с горы, но их подхватили канонерки LAAT, пилотируемые клонами, которые прорвались сквозь пепел. Барад-дûр рухнул, армии Мордора, лишенные воли, разбежались, а земля начала очищаться. Когда Решительный поднялся на орбиту, готовясь к гиперпрыжку обратно, Асока и R2-D2 смогли починить навигационный компьютер, используя звездные карты эльфов. Энакин стоял у обзорного иллюминатора, глядя на удаляющееся Средиземье. Он был бледен, его механическая рука дрожала. Он победил, но он прикоснулся к такой тьме, которая оставила на его душе неизгладимый шрам. Гэндальф, пришедший попрощаться, встал рядом. «Ты совершил великое дело, Скайуокер», — сказал маг, выпуская кольцо дыма. «Но берегись. Тень, которую ты победил здесь, — лишь отражение тени внутри тебя. Твое испытание еще впереди». Энакин ничего не ответил, лишь сжал кулак. Флот Республики исчез в синей вспышке гиперпространства, оставив Средиземье свободным, но изменившимся. Легенды о воинах звезд остались в веках, а в глубоких архивах Минас Тирита появилась запись о том, что даже величайшую магию можно победить волей одного человека, если он готов пройти по краю бездны.